Over the last 40 years, the burden of gout, a painful inflammatory arthritis, has risen considerably, now affecting millions of Americans. Gout is now the most common inflammatory arthritis in men and older women. In my video, Gout Treatment with a Cherry on Top, I profiled new research suggesting that even as little as a half a cup of cherries a day may significantly lower the risk of gout attacks. Fresh cherries aren't always in season, though, so I listed a few alternatives, and frozen appeared second best, with cherry juice concentrate the runner-up. But does concentrated cherry juice actually help prevent attacks of gout? We didn't know until now. The first pilot study was a randomized controlled trial, cherry juice concentrate versus pomegranate juice concentrate as a control, for the prevention of attacks in gout sufferers who were having as many as 4 attacks a month. The cherry group got a tablespoon of cherry juice concentrate twice a day for 4 months, and the control group got a tablespoon of pomegranate juice concentrate twice a day for 4 months. The number of gout flares in the cherry group dropped from an average of 5 down to 2, better than the pomegranate group, which only dropped from about 5 to 4. And about half of those in the cherry group who were on prescription anti-inflammatory drugs were able to stop their medications within 2 months after starting the cherry juice, as opposed to none of the patients in the pomegranate juice group. The second study was a retrospective investigation over the longer term. 24 gout patients went from having about 7 attacks a year down to 2. The researchers conclude cherry juice concentrate is efficacious for the prevention of gout flares. Certainly, large, long-term, randomized controlled trials are needed to further evaluate the usefulness of cherries and cherry juice concentrate for gout flare prophylaxis, but in the meanwhile, are cherries now ripe for use as a complementary therapeutic in gout? This commentator is of the opinion that the current state of evidence remains insufficient to formally recommend cherry fruit or cherry products as a complementary therapeutic remedy for gout. Why not? Can you guess who this guy is? This commentator is also a paid consultant of 9 different drug companies, all of which manufacture gout medications. I understand how the pharmaceutical industry can get nervous seeing studies where half of patients were able to stop taking their gout drugs, given the billions of dollars at stake, but what's the downside of eating a half a cup of cherries a day, or worse comes to worse, a few spoonfuls of cherry juice? Какой бы идеальной техникой вы не выполняли упражнения в тренажерном зале, любая силовая тренировка создает дополнительную нагрузку на суставно-связочный аппарат. Поэтому, если не предпринимать никаких профилактических мер, то рано или поздно атлет получит травму связок или суставов. Именно по этой причине даже среди достаточно опытных атлетов распространено заблуждение о неизбежности травм во время серьезных занятий спортом. Но вы с легкостью сможете разрушить этот негативный стереотип, если примете превентивные меры по укреплению соединительной ткани в своем организме. Это без проблем получится сделать, воспользовавшись добавкой глюкозамин хондроитин МСМ от компании Body Strong. Эффективность этого препарата обеспечивает его активными компонентами, выполняющими сразу несколько важнейших задач в организме. Успешно решают они главную проблему, с которой сталкиваются абсолютно все спортсмены – нехватку строительных материалов в организме для восстановления соединительной ткани. Ведь ваши связки и хрящи подвержены микроповреждениям во время тренинга ничуть не меньше мышц. Но если для подпитки последних большинство атлетов не забывают принимать достаточные порции белка, то соединительная ткань чаще всего остается брошенной на произвол судьбы. Но глюкозамин хондроитин МСМ содержит сразу 2 источника строительных материалов для регенерации связок и суставов – глюкозамин и хондроитин. С помощью этих веществ организм без проблем устраняет последствия повреждений волокон соединительной ткани, вызванных как механическими воздействиями, так и получением в результате окисления свободными радикалами. Кроме чисто строительных функций, глюкозамин способствует повышению эластичности соединительной ткани, надежно связывая ее отдельными молекулами. Большей прочности связок и хрящей помогает и удерживание в этих тканях воды при помощи глюкозамина.
Укрепленные таким образом ткани гораздо меньше подвержены риску надрыва на тренировке даже в случае неаккуратных с технической точки зрения действий атлета. Глюкозамин хондроитин МСМ оказывает не только профилактический, но и серьезный лечебный эффект, когда травма соединительной ткани уже была получена. Метилсульфанилметан в составе комплекса от компании Body Strong выполняет функции прекрасного противовоспалительного средства. С его помощью снижается отечность поврежденных тканей и купируется болевой синдром. Основные неприятные симптомы, которые испытывает атлет в первые дни после получения травмы. В состав одной порции 4 капсулы. Глюкозамин сульфат 2 калий хлор 1500 мг. Хондроитин сульфат натрий хлор 1200 мг. МСМ 1000 мг. Рекомендуется принимать по одной порции препарата в профилактических целях в периоды интенсивного силового тренинга. Во время прохождения лечебного реабилитационного курса дозировка может быть увеличена вдвое. Интернет-магазин Airsport является официальным партнером и дистрибьютором бренда Body Strong на территории Российской Федерации. Вся продукция, представленная на нашем сайте, полностью сертифицирована. На страницах нашего сайта вы найдете полноценный уникальный текстовый и видеообзор продуктов Body Strong. Не забывайте подписываться на наш видеоканал YouTube и оформлять заказы на страницах Airsport.